Прямо сейчас подпишись на мой канал, нажми на колокольчик и поставь лайк на видео. Если ты не хочешь, чтобы сегодня ночью вот эта игрушка оказалась рядом с тобой. А если ты не выполнишь все эти действия, она может оказаться в любой момент. Так что лучше не рискуй, ставь лайк, подписывайся и жми на колокольчик. Лично я уже все сделал, и эта игрушка мне не страшна. Приятного просмотра. Всем привет, дорогие! Друзья, у микрофона, как всегда, я, Евген Бой, и это мое новое видео по игре Майнкрафт. Ребята, прямо сейчас спуститесь ниже в комментарии и напишите, какая у вас погода за окном. Мне реально будет очень интересно почитать и узнать ваш ответ в комментариях. Поэтому прямо сейчас быстрее спускайтесь ниже в комментарии и пишите, какая у вас погода сегодня за окном. Ладно, смотрите, в нашей деревне жителей появился новый крафт девушки. Да, вы просто посмотрите, из чего она крафтится. Это 4 пурпурной шерсти, дальше 4 розовых красителя и один алмаз нам это нужно ну вот эти вот все предметы собрать получается положить вот в эти вот воронки и нажать просто на этот рычаг и девушка здесь появится да ладно давайте я уже пойду за ножницами потому что нам нужна в первую очередь шерсть как вы видите все давайте сейчас я буду крафтить эту девушку у нас надеюсь все получится так у нас ножницы вот здесь вот лежат как раз таки да все давайте мы сейчас овец подстригем отлично все мы подстригли одну овцу вторую подстригли и нам нужно еще третья овца сейчас будет. Все, мы их ее тоже подстригли. Давайте мы сейчас добудем также дерево, потому что нам придется все это крафтить. Вот, я даже не представляю, где можно найти пурпурный или розовый краситель, потому что ну, точнее, фиолетовый, да, не пурпурный, он просто похож на пурпурный. Но, в общем, фиолетовый краситель и розовый, э, я не представляю, где можно его найти. Так что давайте мы сейчас спрашиваем, наверное, у жителей это все. Да, сейчас я поставлю вот где-нибудь верстачок тут. Жители, жители, кто-нибудь. Продает у вас э, краситель фиолетовый, да, продает там фермер фермер-житель. Давайте сейчас сходим на ферму. Может быть, он реально продает вот этот розовый или фиолетовый краситель. Вот, ладно, давайте мы сейчас поспрашиваем. Вон житель как раз таки стоит у фермы. Житель, привет, ты продаешь красители тут какие-нибудь? Да, Евгенбой, я продаю. Так, ладно, давайте посмотрим. Да, смотрите, фиолетовый краситель реально он продает, так что давайте мы сейчас 16 штук пшеницы добудем. Где не Нибудь так 14. Вон там вот сейчас 16 штук будет. И у нас получится, точнее, фиолетовый краситель. Да, сейчас мы его достанем. Все, давай, житель, я у тебя его покупаю. Так, ну-ка, а нет, 32 даже нужно. Ничего себе, я что-то подумал, почему-то поменьше. Ну, ладно, давайте мы 32 штуки пшеницы вот так вот достанем. Отлично, мы достали уже 32 штуки. Сейчас я, в общем-то, куплю у него фиолетовый вот этот вот краситель. Все, мы 4 штуки купили. Получается, смешиваем его с шерстью. И получается у нас фиолетовая. Шерсть. Отлично, давайте мы сейчас дальше уже посмотрим, что нам надо, какие предметы. Розовый краситель нам нужен. Все, давайте мы фиолетовый краситель сейчас положим вот в эти вот воронки. Так, все, давайте вот так вот, по бокам получается. Да, по бокам. Дальше нам нужен розовый краситель. Я даже не знаю где, поэтому я, наверное, сейчас просто пойду за киркой. Давайте, кстати, много палочек мы наделаем. Вот, погнали сейчас в шахту уже за киркой, чтобы найти там алмаз. Да, чтобы найти там алмаз, а розовый краситель. Мы как-нибудь уже потом найдем. Так, давайте вот этого атакуем. Все, отлично. Давайте мы сейчас кирку скрафтим. Все, кирку крафтим. Давайте сейчас будем искать мы здесь где-нибудь алмазики. Алмазики. Так, все, мы можем их вот так вот уничтожать, этих монстров. Я не знаю, как они здесь вообще появились. Откуда они здесь вообще взялись, такие монстры. Так, на, получай монстр. И еще один монстр. Все, отлично. Мы, мы вроде бы их победили. Сейчас нам нужно, получается, скрафтить печку, чтобы добыть алмаз. Я там уже видел, кстати, Алмазы, да, давайте мы сейчас вот так вот будем добывать вот этот камень, камень добываем, добываем все. Давайте поищем тут железо, где-то железные слитки. Вроде бы тут никакого железа, кстати, нету. А где железо-то все? Я даже не представляю, как я сейчас буду все добывать. Вот потому что у нас нету железа. Да, у нас реально нету железа. Просто это очень и очень плохо, то, что у нас нету железа. Ладно, мы сейчас где-нибудь его тоже найдем. Как же все сложно? Как же сложно реально скрафтить девушку, потому что у нас нету... Железо, так, дальше, дальше давайте уголь добудем, потому что нам нужно будет переплавить три железных слитка. Вот, давайте, давайте добываем вот так вот уголь. Все, давайте сейчас крафтим печку. Я где-нибудь железо сейчас поищу. А, вот, печка у нас все уже готова почти что. Все, давайте вот так вот крафтим мы печку. Все, ставим ее, открываем. Все, переплавил уже четыре штуки железа. У нас на все почти что хватает. Да, давайте мы сделаем уже железную кирку. Фух, я еле как нашел это железо, реально, в другой шахте. Вот, поэтому давайте, в общем-то, уже сейчас добудем эти алмазы и найдем еще также розовую шерсть. Походу, да, нам нужно оставиться найти розовую... Ой, не розовую шерсть, а розовый краситель. Я совсем что-то перепутал. Ладно, давайте мы выходим уже отсюда. Печку можно сломать. Все, давайте сейчас искать уже розовый краситель. У нас уже почти что все готово. Алмазы есть. Остался реально розовый краситель. Все, шерсть фиолетовая тоже у нас есть. Давайте, в общем-то, ставим сюда алмаз, точнее, кладем. И сейчас мы будем где-нибудь искать, ну, розовый краситель. Жители, жители, не знаете, где тут можно розовый краситель найти? О, у нас давно такого красителя не было. У вас давно такого красителя не было? Так, я даже не знаю, где можно найти, может быть, где-то в каодце, там какой-то сундук. Кстати, давайте-ка спустимся, спустимся, может быть, там что-то будет у нас. Да, смотрите. А, это пурпурный краситель, даже не розовый. Что-то я, я совсем, друзья, перепутал. Вот, офигеть, это, походу, пурпурный краситель. Ладно, давайте попробуем пурпурным скрафтить, потому что, потому что мне кажется, или там реально нужен розовый, или пурпурный это все же. Смотрите. Мне кажется цветами отличаются, но давайте попробуем. Вдруг получится у нас все скрафтить. Давайте проверяем. Проверяем. Давайте получится ли у нас с пурпурного красителя скрафтить. Или нужен розовый краситель. Я просто вот не знаю. Давайте, ладно, проверим это. Как раз-таки вот так вот. Все мы положили. Так, стоп. А куда, а куда мы что положили? Стоп, стоп, стоп. А где? А, вот сюда. Вот мы положили один краситель. Ладно, давайте мы кладем это все сюда. И на счет 3 мы нажимаем на этот рычаг. И, по идее, здесь девушка сейчас появится. Раз два, три. Вау, смотрите, она реально появилась. Ничего себе. Вау, вы это видели? Как-то странно она появилась. Так, ну привет, девушка. Давай, чё, пошли за мной тогда. Да, все, она идет за мной, друзья, реально. Смотрите, я теперь могу ей показать деревню. Смотри, девушка, давайте мы с ней как бы, можно сказать, познакомимся. Вот, я и деревню тут покажу. Пошли, смотри. Это как бы у нас церковь в деревне жителей. Это у нас кузница. Тут мы всякие, ну, работаем, короче, с жителями. Дальше Тут у нас всякие дома, видишь, да? Вот всякие дома, колодец. Смотри, чтобы набирать воду. Сейчас я девушке тут экскурсию проведу. Вот смотрите, у нас тут, точнее, смотри, у нас тут вот как бы ферма. Ферма своя. Вот тут вот, у нас еще одна ферма. Так, а где она? Вот она, все, вот у нас тут еще одна ферма. Смотри, это житель, тоже мой друг. Смотри, тут у нас еще один домик, еще ферма. Вон там вот тоже ферма, как бы у нас такая, вот, да, ферма пшеницы. Вот, тут у нас просто какой-то домик, да. Как бы вот просто такой вот домик э, Да, можно тут переночевать Тут тоже домик у нас Ну, вроде бы все эти экскурсию провел Как бы, да, все, все отлично Давайте, наверное, что ли Что ли дом построю какой-нибудь Хорошо, давайте реально Какой-нибудь дом здесь обустроим Вот, давайте, давайте вот она пока что В первое время будет жить вот в этом доме Поэтому давайте я сейчас включу креатив И обустрою ей уже этот домик Только из чего бы мне его обустроить Давайте вот из таких вот блоков, наверное Смотрите, реально будет круто из таких вот блоков все обустроить. Вау, реально прикольно, кстати, получается у нас. Смотрите, вот так вот давайте мы все и сейчас обустроим. Вот мы сделаем сейчас ей домик, вот такой вот дадим. А, да, такой вот прикольный неплохой домик. Так, сейчас, девушка, сейчас я тебе все обустрою, не переживай. Да, мы найдем тебе, где, где можно тебе будет пожить, как бы. Вот, дальше давайте мы посмотрим, что тут де дерево у нас. Дерево. Давайте вот такое вот будет у нас прикольное дерево. Смотрите, да, друзья, вау. Оно реально крутое, просто реально подходит под дом девушки, вот это вот все, так что давайте мы сейчас тебе все обустроим, вот так вот все обустраиваем. Смотрите, друзья, тут у нас стекло вот такое вот будет, как бы так все мы сейчас и все почти тут уже сделали, все достроили, да, как говорится, давайте мы все достроим сейчас, вот так вот отлично. Мы смотрите, и уже все почти половину достроили. Так, давайте дальше посмотрим, что тут у нас еще. Может быть, как бы, давайте, что мы, давайте из камня, из камня, наверное, какого-нибудь сделаем вот такого вот камня крышу прикольного. Во, реально, смотрите, из такого вот камня крышу сейчас мы сделаем. Во, реально круто получается. У нас такой цветной домик, можно так сказать. Давайте мы делаем все. Мы сделали, дальше нам остается пол сделать. Да, такой вот пол как бы, как бы пол, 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 из чего бы нам сделать пол-то? Вот из этого, наверное, пол-то мы и сделаем. Вот как раз-таки давайте мы из этого реально пол вот так вот сделаем, все. Я почти тебе тут все обустроил, девушка, так что все окей. Да, все окей, все, почти мы тут ей реально все достроили. Так, давайте ее подвинем. Вот, все, теперь ты тут можешь жить. Давайте дверь поставим еще. Дверь, наверное, нужно будет реально поставить. Какую-нибудь, знаете, такую тоже необычную дверь. Давайте, из чего бы нам ее Поставить из вот этого, наверное. А, это не ставится, подождите. Во! Вот такая вот дверь у нее будет. Реально круто. Вы просто посмотрите, да. Все, теперь девушка тут живет. Ладно, девушка, я пошел, наверное, к себе домой. Да, ты можешь там оставаться, как бы все, да. А, она со мной телепортируется. Ладно. Давай, в общем-то, пошли тогда сюда. Я сейчас буду заканчивать видео, потому что я тебя все же девушка скрафтил, да, можешь тут еще погулять, походить, посмотреть, как и кто тут живет, как жители живут. Вот, ну а вы, дорогие мои друзья, не забывайте прямо сейчас подписываться на мой канал, ну а также ставить лайк этому видео, ну и, конечно же, нажимать на колокольчик рядом с кнопочкой подписаться. У микрофона был я, Евген Бой. В этом видео я скрафтил девушку в Майнкрафте. Всем удачи и всем пока-пока.